ребята, давайте вместе с вами украсим камин и посмотрим. Ну-ка, как там быстро. Смотрите, друзья, что получилось. Прям такая фотозона. Камин так украсила. Наверху покажу. Вот эти самые снегири из Fix Price уже сделали, раскрасили. Здесь, как всегда, арома зона. Такая красота. Все светится гирляндами. Красиво, нарядно. Всех с наступающим!